Мы их поселили в гостиницу, обеспечили им охрану, обеспечили им связь с домом. Мы им дали телефоны, возможности значит, позвонить, чтобы все родственники все успокоились. Да, то есть была хорошая кухня, как они сами сказали. У них было нормальное абсолютное состояние. Ну, единственное, они, конечно, говорили о том, что да, их э, потрепала чуть-чуть жизнь вот, за эти полтора месяца, которые они провели с неадекватными людьми, вот э, с наркоманами и прочими, которые там сейчас терроризируют наши населенные пункты украинские. Я задал им вопрос. Как, как, как так получается, что вот вы же видите, вот есть одна реальность, а вот когда мы там включаем там телевизор, смотрим ваши российские каналы, то там совершенно другие сюжеты. Но они, в общем-то, понимали прекрасно эту ситуацию и сказали о том, что дословно звучало так, что, понимаете, в России есть такое понятие, как государственная информационная политика. И за рамки государственной информационной политики не может выйти ни одно средство массовой информации. У нас не может быть к ним личных претензий. Я, мы с ними, в общем, какое-то время общались. И что Женя, что Никита, это самые обычные парни. Один из Подмосковья, другой из Москвы. Они прекрасно осознают положение вещей, потому что в отличие от телезрителей, которые смотрят их продукты. Они-то видят картину реальную, они же ее видят реальными глазами. Понятно, что люди, которые своими глазами знают реальность, находятся под особо пристальным колпаком и скорее всего, что они, конечно, завтра могут признаться в чем угодно, сообщить что угодно, но потому что они просто несвободные люди в несвободной стране. Я, Давыдов Евгений Анатольевич, претензии к представителям правого сектора не имею, ко мне физические усилия не применялись, все полученные травмы были получены Несколько дней назад, 13 мая, в ресторане в Донецке, в ходе да, пьяной драки. Июня, и июня да. Да, в, ходе, в ходе пьяной драки. Я это Никита Игоревич. Претензий к представителям правого сектора не имею. Ко мне физических усилий не применялись. Все физические уроны я получил 13 мая в ходе пьяной драки 2016 года. 15... Мая или июня? 13 июня. июня. Собственно, писали, под давлением писали. Ручной, ручной, это информ... Было давление, не, не было давления. Можно вопрос? Скажите, пожалуйста. Представителям власти, к администрации. Нет, к администрации есть, большое спасибо. Есть, последние, к вот... службам, каким-то, есть ли претензии у вас? К а, представителям ну, администрации вот лично Геннадий ваше учительство. Корбан. Геннадий Корбан. Вот, это, большое, вот к вам тоже большое спасибо последние два дня. Все было хорошо, все нормально. Котлета вчера была вкусная, чай положено, вода, все думаю. Сведели. передали официально властям российским. Претензий нет. Еще раз спасибо всем большое. А позвольте включить у представителя российских. У вас, у, вас, у вас нет претензий? Каких украинских стараний? Я, Я хочу сказать большое спасибо непосредственно Геннадию Олеговичу за украинное понимание. и сторону а, тоже. Дунарки, Представьте, Я помощник военно-морского атташе Российской Федерации по посольстве на Украине, капитан Туранга Белошев Эдуард Белошев Эдуард Ну, а пока ребята тоже сказали, а мы что мы снимаем. А что вы дальше с ними будете делать? На море.